Вітаю вас, народному артисту України Роману Балаяну. Цього року 70. Сьогодні він з нами. Роман Балаян кінорежисер, сценарист, продюсер. Відзняв 11 фільмів, серед яких Каштанка, Бірюк, Польоти у вісні та на яву, бережи мене мій талісмане та інші. Зараз працює над фільмом Ангел-охоронець. Ми знімаємо нашу програму у дні вашого ювілею. І я хотів би, щоб ми е, зробили проміжкові підсумки. Що вдалося за цей період? Все впереді. Але що б хотілося б відзначити? Тобто, що справді вдалося, з того, про що мріялося, що планувалося. Я не знаю, вдалося ли мені в кіно, скажімо, чи в іскусстві, але я думаю, що життя я прожив достойно. немає Перед прожитими роками. Есть поступки, но нет проступков. А вы все-таки говорите про художника. Вы как-то сказали, что режиссер ⁇ это не профессия, это доля. Вот да. в этом смысле? Я думаю, что я в своих фильмах всегда снимал одно и то же, одного и того же человека. Мой герой один и тот же. И мысли одни и те же, в разных местах, при разных обстоятельствах. Это интеллигентный человек. Тот настоящий, понимаете, озабоченный, что в мире, как он в мире, куда идем, зачем пришли, понимаете? Это треба разуметь таким чином, что тщеженную личину завжди е вы. Да, естественно. Я когда в полетах на московском киноклубе говорил, что это я, он замечательный человек, одна женщина вскочила... Ей не давали слова, говорит, вот вы сказали, что он замечательный, да? Я говорю, да, говорит, да. мне фильм очень нравится, но вы не правы, он подонок, это мой зять, я его узнал, он бросил мою дочь с двумя детьми. Бабоньки, милые, дорогие, через три дня 40 лет дурак дураков, кому из вас прислониться? К телеграфному столбу! Роман Игоргенович, вы работали из видатными актерами, великими артистами. Можете штрихи до портрета? Вот скажи мне, что взять Олег Янковский. Один из самых порядочных и аристократичных артистов, которые я когда-либо встречал. Это аристократ не только внешне, по духу, по отношению к людям, по отношению к самому себе. Людмила Гурченко, как если... что? Стихийное явление. Такое не бывает. Это неповторимо и невосполнимо. Микита Михалков гениальный артист, потрясающий режиссер. По крайней мере, первые его пять фильмов, дай бог, чтобы у кого-то были. Сейчас он занят какими-то ну, идеологическими этими. Я категорически не согласен. Все мне говорят, ну как же ты с ним продолжаешь дружить? Ребят, я дружу с человеком. Мне очень нравится творчество Булата Куджавы. Вы работали с ним. Булата Куджава как? Гений. Абсолютный. Вот если бы я начинал сначала, я бы, был бы хотел бы быть таким человеком, таким поэтом, как была так у Кто еще остался у вашей памяти, кого я не назвал, да, но я понимаю, что всех перерахувати Табаков. не конечно. Табаков, конечно. Олег. Олег Табаков, да. Замечательный, истинно русский артист, скоморох, клоун. Он площадной артист, он ведь актер-актер, он не может нормально славу сказать. Он обязательно должен его как так произнести. Я в полетах его ломал всячески. В Каштанге этого не надо было делать, потому что он один там. Но я его ломал, да. Я говорю, Алеш а, Лелик моего, бытово, бытовая интонация, бытовая интонация. Ну, зачем? Бытовая интонация, пытая... Актер-актерыч. Мы договаривались с вами работать, а не валять дурака! Дело. От ви працювали з такими акторами. Кожен зірка, кожен індивідуальність, кожен велика особистість. І ви все-таки добивалися того, чого ви хотіли. Маленький тренінг або кілька просто порад. Як же можна режисеру керувати отакою командою і добиватися того, чого ти хочеш. Це благодаря тому, що у мене є метод такой. Если ты видишь, что приглашенный тобой артист очень талантлив, талантливее, чем ты, ты немедленно должен доказать, это вот тоже входит в жизнь, что ты гораздо умнее. А если он умный, есть такие, такие артисты, умничьи и умные, ты должен доказать, что ты талантлив. Старик, слушайся меня. Если ты этим обладаешь, они все твои. Мне не приходилось труда командовать или что-то. Они, наоборот, меня любят и мечтали в каждом моем фильме сниматься. Но это хитрость воспитателя детского садика, которая или который ведет себя так, что дети думают, что это все они сами придумывают. Если ты этим обладаешь, то есть не ущемляешь, а якобы твой гипноз лечебный они не видят, думают, что это сами они, сами они, сами. И поэтому они твои друзья навек. Був цікавий момент, його здається, приписують Параджану. Він говорив, що не прогавте найцікавіше. От як ви відчуваєте, якщо озираючись назад, було у вашому житті таке, що ви щось прогавили? Безусловно. Я так сразу не можу. дуже много. Очень... Я, Я пройшов мимо дуже многого хорошого і в людському отношені, і в фактажному. И визуальными, и в слуховом. Ну и что же, это жизнь, да. Зато есть сожаление, вот это и есть. Это и есть человек. У Толстого э, герои монологичные. Вот изначально, знаешь, он хорош, и будет хорош, да, смерти. У Достоевского, вот он про замечательный пастор, потом какой-то гаденеж, вечером он вообще черт знает, что-то сделал, и потом еще и кается. И это все его величество человек. Я принимаю. почему я отношусь нормально к людям, в общем, по-доброму, ко всему почти. Потому что я понимаю, что это все человек. Я не люблю черно-белые мышления. Вот в чем вопрос. А что такое вашему разумению счастья? Счастье, когда тебе удалось прожить так, как ты бы хотел, а не так, как тебе диктуют обстоятельства. Вам вдалось? Наполовину. То есть, еще куда развиваться? И, отже, что нужно делать для того, чтобы достичь своей любой мети? Надо верить себе и быть принципиальным.